Елена сказала, что она боялась опоздать с изданием этого журнала, чтобы он был актуален для нас в данный момент. К нашему всеобщему удовольствию этот журнал издан очень вовремя, и в качестве доказательства этого приведу совершенно свежий факт. Вчера мне показывают видеоролик выступление председателя парламента Чеченской Республики Даудова, одновременно являющегося председателем комиссии по определению границ. Он говорит: ничего у ингушской стороны нет для того, чтобы доказать, что земли, переданные этим соглашением, являются ингушскими. Если у вас есть, он прямо обращается к нам: приезжайте ко мне, я вас жду. Ничего у вас нету. Прямо вот так, жестко, четко. Пуп земли. Поэтому вот в этом журнале перечислены те документы, которые не публиковались, они были, но они не публиковались, которые подтверждают, что земли, отданные Чеченской Республике, являются ингушскими землями. Это очень важно, тот факт, что вот этот журнал поступил в федеральные органы власти. Там тоже не все знают. Они знают то, что им преподносят. Наша власть, насколько я знаю, практически никогда принципиально не отстаивала интересы ингушского народа перед федеральными органами власти. Никогда. Я всегда старался собирать документы, которые отправлялись в Москву из наших властей. Большинство из них у меня есть копии, и я знаю, что это не делалось. Вот этот журнал, он как бы наше обращение в федеральные органы власти, но это обращение оформила Елена и ее коллеги. Большое им спасибо. Что касается информационной блокады и происходящего сейчас в этом плане в средствах массовой информации. Мы не должны удивляться тому, что органы государственной власти и учрежденные ими средства массовой информации не публикуют о событиях, происходящих здесь, так как все, что здесь происходит, ими организовано. Поэтому было бы удивительно, если бы они работали бы против себя. К великому нашему удовольствию Россия знает о том, что здесь происходит. Вы видели только что ролик, показывали нам, как русский человек четко расписывает и то, что мы сделали, и то, что Россия сделала, и то, что сделал русский народ, и что нам нужно делать дальше. Сегодня наша задача, как сказала Елена, нам нужно быть последовательными. Мы должны обдуманно, без всяких нарушений действующего законодательства, добиваться восстановления своих прав. Мы можем и должны дальше доводить до российского народа, до всех жителей Российской Федерации, более расширенном виде наши требования, больше показывать российскому народу, что здесь реально происходит. Вы понимаете, еще интересная деталь. Вот отдали наши земли нашим братьям-чеченцам, но площадь, которую передали, никто не хочет говорить так, как она есть. Я этому вообще поражен. Это говорит о том, что мне очень стараются найти эту истину. Я постоянно работаю с этими специалистами. Последний раз я общался 2 дня назад с ними. Так вот, Евкуров и наши депутаты передали нашим братьям-чеченцам 71 тысячу гектаров земли как минимум. 71 тысячу гектаров земли. Это 20% нашей территории. Бумаги, которые мы собираемся отправлять в адрес президента России Путина, это указано мною. Поэтому вот это мы должны помнить. Запомните эту цифру. 70 тысяч гектаров и 20% территории ингушского народа. Как вы знаете, Евкуров сказал, что он считает необходимым утвердить границы Северной Осетии, сложившиеся на настоящее время. То есть отдать и пригородный район, и Моздокский перешеек. Он говорит, общество к этому не готово. Я уверен, что такое предательское поведение Евкурова
Возможно, по одной главной причине, что, очевидно, над ним висит дамоклов меч, возбуждение уголовного дела за те преступления, которые он и его команда совершали здесь, на территории нашей республики. В других случаях, мне бы кажется, что настолько предательски, настолько подло этот человек и его команда не вели бы против ингушского народа. Вот работа Елены и ее коллег по доведению до российского народа того, что здесь происходит, она бесценна. Очень важно, что здесь это на бумаге изложено. Это не устное выступление, это останется на века, на тысячелетия. И будут люди знать, что у ингушей отняли эту крохотную родину. Вот в этом письме я написал, что ныне наша республика – это полоска длиной 100 километров и шириной 30 километров. Вы представляете? Это субъект Российской Федерации длиной 100 километров, шириной 30 километров. И это самая густонаселенная республика, самый густонаселенный субъект Российской Федерации, за исключением федеральных городов Москва, Ленинград и Севастополь. Так вот, вся эта ситуация, она сегодня становится очевидной для тех органов власти, которые сегодня работают против нас. Она дальше, наши, вот сидящие здесь, прочитав то, что здесь изложено, будут уже другим языком говорить, другими фактами аргументировать, не только тем, что мы говорили раньше. И очень было важно, когда Елена прислала мне на то, чтобы я посмотрел, как изложено некоторые материалы, я удивился тому, что очень уместно была изложена та работа, которую наши предки проводили в предыдущие годы по отстаиванию своих земель. Буквально с первых лет гражданской войны и так далее, значит, 20-е годы и так далее, когда у нас отнимали Владикавказ и другие места. Это было очень важно показать всему российскому народу, как это происходило, что с нами делают. И вот вопрос, как она ставит, это прекрасный вопрос. За что? Почему и за что? За что такое издевательство именно над ингушским народом? Непонятно. Без всяких сомнений, наша власть под руководством федеральной власти подготовила документы о передаче пригородного района в состав Осетии. Евкуров это четко признался. Сегодня наша задача грамотно, толково, без нарушения закона отстаивать свои интересы, чтобы не допустить. И в этой бумаге, которая, возможно, уйдет в адрес Путина, мы это написали, и эту часть, что мы не допустим передачи наших территорий и ликвидации Ингушской республики и последующей ассимиляции нас с нашими соседями. Вот это наша принципиальная задача. Вот в этой тяжелой, чрезвычайно важной, жизненной нашей работе и борьбе неоценимую помощь нам оказывает Елена Севрюкова и ее коллеги. Большое им спасибо. Прекрасного вам настроения, успехов и благополучия. И мы не сомневаемся, что здесь вот не боитесь. Имени всех присутствующих здесь представителей ТЭПов, я думаю, что это будет справедливо, если я скажу, что от имени всего ингушского народа хочу выразить вам стоя, революционную благодарность за ту правду, которую вы доносите до широкой российской общественности, за вашу позицию. Вы, если не забыли, являетесь почетным членом нашего совета ТЭПов и остаетесь ей. Как видите, обязательно посвятим вам с интервью, с рассказом о том, как вы отстаивали свою эту организацию, судились, но отстояли в полном праве независимости. Чем больше спасибо. А же донату Ахтбиева? Да, я тоже. Спасибо. Спасибо, Россия. Я сегодня вчера.
Muhammad Adat Meyvak